У меня в холодильнике вообще ничего нет. Значит, сегодня устраиваем закупку с нуля. Идем в Чижик и собираем нормальный базовый набор продуктов. Задача простая. Собрать продукты на неделю. Завтрак, ужин и что-то на перекусы. Начинаем с основы. Яйца щедрый год. Без них вообще никуда. И цена здесь 69 рублей. Дальше молоко Светаево. На каши, кофе и просто на каждый день. 79 рублей. Берем сыр Светаево, чтобы были бутерброды и быстрые перекусы. И фарш Вернер куриный. Отлично зайдет на котлеты или на пасту. Обязательно добавляем овощи и фрукты. Все максимально свежее, чтобы был баланс и норма питания. И, конечно же, соус Амиори. С ними даже простая еда становится вкуснее. Вот так из пустого холодильника мы собрали нормальную базу. Быстро, просто и без переплат. В Чижике реально можно собрать все необходимое с нуля. Чижик дает 100% гарантию качества на все продукты.